Всех сегодня волнует судьба церкви дальнейшая. Мы знаем, что в 20-х числах должна быть принята закон в этом счете, который запрещает украинскую православную церковь. Хоть власти мужчин говорят, с одной стороны, что это вас не касается, а с другой стороны, некоторые представители власти говорят, что это не напрямую вас касается, но я об этом я хотел бы сказать, а о другом. Провести некие параллели. Вот то событие, которое мы чествуем, память мучеников Маковейских, оно имело место за 200 лет до Рождества Христова. А что предваряло этому? А предваряло то, как сегодня отец Виталий сказал правильно, что после того, как Александр Македонский завоевал очень большие обширные земли, и после его смерти это могущественное царство разделилось на несколько частей и полководцы Александра возглавили каждую из этих частей и провозгласили себя царями. И вот Палестина была под руководством некого Эпифана Антиоха, который для того, чтобы во, всей, во всем царстве была одна вера, одна культура, начал насаждать в Палестине среди иудеев эллинскую, то есть греческую культуру. Млагобожие, язычество Различные э, Приучать иудеев Обнажать свои тела Что э, иудейская традиция ему запрещает Очень строго Участвовать в каких-то играх И говорится В описании этих событий Что даже священники Торопились закончить службу Для того, чтобы поглазеть на эти игры э, То есть настолько люди Развратились пренебрегали и службой и нравственностью и конечно за все это господь попустил такую власть что эта власть начала немножко подкучивать гаечки и стеснять веру этих людей и проводя параллели скажу вам мы сегодня тоже можем ругать президента, ругать парламент, еще какие-то силы враждебно настроены против нашей церкви. Но дело в каждом из нас. Сколько раз говорилось о том, что не ходите на вечерние, не почитаете праздников, значит не надо вам этого. А раз не надо, то святое место пусто не бывает. Господь отнимет эту у нас. Поэтому если мы будем благочестивыми людьми, Господь будет наслаждать нашу веру И распространять ее Если мы будем такими людьми Каким это не нужно А мы на словах можем говорить Нет, батюшка, нам нужно Нам нужны храмы, нам нужны испы И причастие, нам нужны богослужения А смотришь, а храм пустой Поэтому Если мы будем торопиться в храм Божий Учиться Быть благочестивыми христианами то тогда Господь благую мысль пошлет и нашим властям и поменяет суд на милость. Поэтому все зависит от каждого из нас. И давайте хотя бы в эти дни такие и постные, сегодня Успенский пост начинается строгий, и праздничные, потому что через неделю и преображение, потом Успение Боже мать, Бурназиатные праздники. Сегодня большой праздник. Давайте хоть эти дни перед когда будут голосовать за этот это законопроект, будем стараться ходить в храм. Каждый день в нашем храме будут богослужения совершаться утром. Божественные другие. Вот, давайте будем молиться, просить Бога о милости. И Господь, когда видя, что действительно людям это необходимо, что люди не только ругают, сидят на печке. Да, это проще всего делать, ругать. Вот. вот все не такие, а мы хорошие. Если мы были хорошими, то Господь бы не попускал бы всего этого. А значит, мы что-то делаем не так. Вот. И самое главное, что мы делаем. Мы не учимся любить друг друга. Всю жизнь мы заключили даже церковную в ритуалы. В ритуалы. Вот. Главное — ритуал совершить. А что за этим ритуалом стоит, ничего не надо. Никому ничего не нужно. Десятки, баклажки, литров воды, святой тащим. ящики освещаем плодов, зелья, веники. А мы лучше становимся от этого всего? Нет. Нет. Зелья есть, освещений много, Монет. а такими а выжды, таким остались. А все это дано нам только для того, чтобы мы стали другими людьми. Поэтому пускай по молитвах всех дивных мучеников маковейских, молотов этих духовных, Господь поможет и нам стать такими духовными молотами, чтобы не сломаться и пред какими-то испытаниями сохранить человечность даже тогда, когда будут нас гнать. Мы слышим сколько раз в Евангелии, сколько раз мы слышим на литургии поется «Блажение и знаны правды ради». Это мы думали это о ком? О Пантелимоне? О мучеников? О Николае? О ком это? Это о каждом из нас. Но мы, нет, это только на стол, только на цепи. Блаженны. Если хотите быть блаженным, вы все должны от Бога принимать. Никого не боимся, ничем не смущаемся. Как Давид говорил, те и на конях, те и на колесницах. Мы же имя Господне призовем. Аминь. Спасибо. Спасибо